Дорогие зрители, приветствую вас на нашем канале. Меня зовут профессор Таточенко Владимир Кириллович. Я работаю в центре, в Институте педиатрии последние 60 лет. Так что стаж у меня достаточно приличный. Сегодня у нас будет разговор о кашле. Кашель есть самая частая жалоба. После температуры большинство родителей обращаются к педиатрам для того, чтобы унять кашель. Должен сразу сказать, что кашель – это защитный механизм, и подавлять кашель приходится крайне редко, когда он уж очень сильный. Поэтому первое, что я хочу сказать, не старайтесь избавиться от кашля как такового. Второй вопрос, как часто бывает кашель? Не секрет, что дети маленькие особенно болеют респираторными инфекциями в год несколько раз, 5, 6, 10 раз. Большинство этих инфекций не представляет какой-либо опасности для ребенка, но эти инфекции вирусные поражают слизистую носа, глотки, гортани, трахеи, вызывая воспаление и повышенное образование слизи. И это приводит к тому, что дети начинают кашлять, с тем, чтобы избавиться от той лишней слизи, которая образуется при инфекции. Надо сказать, что это изменения не проходят за 1-2 дня, они длятся 2 недели как минимум. Поэтому при каждой инфекции ребенок кашляет 2 недели в среднем. Учитывая, что за зимние месяцы он переносит 5-6 респираторных болезней, он кашляет половину времени. И к этому надо относиться очень спокойно. Это никак не отражается на его дальнейшей судьбе. Как бороться с кашлем? Прежде всего, надо знать, от чего он происходит. У половины детей кашель длительно связан с тем, что слизь из носа затекает в гортань, раздражая ее, и он кашляет. В этих случаях промывание носа физиологическим раствором на ночь очень помогает. Какие средства от кашля, особенно от ночного кашля, применяют? Недавно было показано, что ложка меда у детей старше года уменьшает кашель, ночной кашель. Пробовали сравнивать мед с просто ложечкой сладкой воды. Вроде мед действует лучше. Но я об этом говорю не потому, что такие даже самые простые методы не менее эффективны, чем дорогостоящие микстуры от кашля, которых в изобилии в наших аптеках. Поэтому не злоупотребляйте, не тратьте деньги на эти, в общем-то, бесполезные методы унять кашель в кавычках. Тяжелый кашель, например, при коклюше, здесь важно привить ребенка от коклюша, чтобы у него не было кашля. Там, конечно, приходится применять более жесткие меры. Поэтому, если ребенок кашляет, и у него других нет проявлений, успокойтесь. Кашель пройдет, потом начнется снова, потом снова пройдет. Приходится с этим мириться, особенно в больших городах. Но должен сказать, что, конечно, есть формы кашля, которые требует более углубленного исследования, связанные с патологией легкого, с патологией бронхов. Наше отделение, пульмонологическое отделение диагностики и восстановительного лечения, именно этим занимается. Мы смотрим детей, так сказать, у которых кашель является признаком более серьезного заболевания, и довольно быстро в этом разбираемся. В нашем отделении диагностики и восстановительного лечения дети лежат по 3-4 дня от силы, и за это время мы успеваем, так сказать, выработать дальнейшую тактику. Так что в случае, не дай бог, если вам надо обращаться к нам, обращайтесь. И надеюсь, что вы будете посещать наш канал.